Скрипит жесть как. Чтобы не скрипел, нужно было разобрать обратно, если уже собранный. Расстегнуть чехол снизу. И здесь вот под это крепление положить прокладки из велосипедной камеры вырезанной, например. Любые резиновые вот здесь. Вот под этими самое главное. Вот тут. Вот их вот так вот. 4. И тут еще один прячется. Вот он самый главный. Он вообще был наполовину выкручен за неделю использования кресла. Из-за него был весь скрип. Но еще лучше вообще под все подложить. Вот под основные 4 для вот этой вот, для топ-гана и для подлокотников. Иначе со временем, возможно, тоже начнет скрипеть. Но это самое главное. Вот, все собрано уже. И, слышен звук только скрипа самой сидушки от нажатия, самого поролона, из чего она состоит, и все.